воды. Не шагнуть получусь сансары. Ты останешься здесь, на упрямом и пыльном шоссе. Пробегать муравью, молчаливую ношу спасая, искупав невесомое тело в дожди и России. Ты останешься здесь, одинокой дрожащей жилкой суетливого города, кварца вкраплений, грехом и тоской. Зачем тебе ведать, какую из жизней можно все изменить и свободным избежать мотыльком? Впрочем, если так лучше, лети, покидай, покидай. Легок будь, словно пестрым крылом, пожимая плечом. Официант у кафе неподкупным застыл Гаутамом. Вот откроет глаза и предъявит единственный счет. Напои меня чаем, когда я вернусь домой. Ничего не рассказывай. Лучше из новостей будет та, что еще прорастаю сорной травой в перемешку со злаками, горечь упрямо в стен пробиваю. И мы удивлением своей судьбы в одних хитрым побегом травою божьих ног. Разве это занятие с таким ли идут к тебе? Я такую сама не пустила бы на порог. Может, я не права, может, мне из последних кож нужно лезть, отвоевывать место, иметь престиж, повернувшись спиной, ты блюдцем займешь. Ну что ж, я шепчу, может, ты в самом деле меня простишь. Если выполните все сорняки, что достанется счастью? Погляди, как дрожат небеса на любом лопуху. Если все загадать наперед, что посмеет случаться? Даже то, что положено к сроку, сочтется грехом и простительно дерзким. Внезапно это прохлада и обидчивость старости, и нагота красоты. И должно быть старею, как ты. Ни отсюда не надо уезжать. Я согласна на пыльные эти цветы и на то, что пустяк неуместен, что город не сносим, что прохожий болтлив, что собаки отбились от рук. Если выпалать все сорняки, что останется? Осень. Без цветов, без тебя, без меня и без нежности. Заснуть на коленях у ветра, укрывшись дождем. Шагнуть по песчаной косе, пред закатному свету. Давай не стареть так поспешно, давай подождем. На сизом причале, как ждут от любимых ответов. Как хрупко молчание несущего сеть рыбака, как бережно плечи влюбленных одежду рубаем. Отсюда не видно, какие нас ждут облака и встречи, какие нас ждут за оградами рая.